Красивые люди, шикарная атмосфера, живое исполнение и, конечно же, непревзойденные наряды. Это второй день Savage Fashion Weekend. После фееричного начала мы все в предвкушении, что же ждет нас сегодня. Оставайтесь с телеканалом ID Fashion, и вы увидите все самое интересное. ID Fashion – Real Emotions. Благословенная земля Богом, потому что столько красоты. Мы в таком потрясающем месте. Когда я выходила сейчас на балкон, я обалдела. Весь город у наших ног. Мы счастливые с вами люди. Мы живем в хорошем городе, где люди друг друга слышат и понимают. Это очень важно. Сейчас слышать и видеть друг друга. Потрясно, организация шикарная, настолько все гармонично, музыка, people, люди, которые приходят, ну, я кайфую, я как будто в Париже, честное слово, браво. Мне, как зрителю, как гостю было все очень комфортно, свет, звук, то есть я как артист уже в первую очередь смотрю на технику, да? Контингент, то есть атмосфера именно та. Такое ощущение, что ты даже не в Алма-Ате находишься, если честно, как будто куда-то за границей уехали. Вдохновение получила из северных стран, поэтому такие голубые, нежные тона. Там присутствуют элементы люрикса, и коллекция всегда в стиле достаточно элегантном, с многими деталями и такой спортивный шик. Marziali, guardate ID Fashion. Это действительно такое масштабное, красивое, успешное мероприятие, и мы уверены, что все пройдет очень красиво, очень необычно. События отмечают 20 лет работы группы «Savage». Пионерам всегда быть непросто, но они не могут по-другому. И Лиля Рах одна из этих пионеров. Она эту моду начала в нашей стране 20 лет назад. И мы все за ней продолжаем. Она для нас как маяк. Она продолжала развиваться, продолжала устраивать такие огромные мероприятия все больше и больше, потому что луков будет больше, людей будет больше. Понравилась наша работа. Здесь очень много работало подрядчиков. Поэтому я хотела бы, пользуясь случаем, всех поблагодарить искренне за то, что люди, не жалея сил, работали в этом проекте. Благодарю. Благодарю и вас, что вы откликнулись и пришли к нам. Спасибо.